Merci Ania. D'abord, je vais vérifier qu'on entend ma voix et qu'on entend bien Irina. Спасибо, Анна. В первую очередь я хотел бы сделать проверку, хорошо ли всем слышно мой голос и хорошо ли всем слышно Ирину. Moi, je vois, Est-ce que vous m'entendez bien? moi, je t'entends bien. Je vois pas les chats, donc Anna, vous pouvez me dire si tout le monde répond que tout va bien, on me voit, on entend Irina. Да, Я сейчас сам не посмотрю. вижу чата, так что, Я пожалуйста, Анна, посмотрю и скажу. скажите мне. Вот я вижу, что написали 10 и плюсики. Напишите, Ирину вы хорошо слышите так же, как и Сержа. Благодарю, вот активные партнеры у нас из Казани, Сергей Ничеглот, тут хорошо, все хорошо слышат. Можем продолжать. Скажите, вы меня видите тоже? Все нормально? Вы, Сержа, видите, уважаемые участники? Да, все видят и все хорошо. Ok, super, super, super. Хорошо, хорошо, замечательно. Alors, déjà, première chose, je veux remercier, féliciter Vlad, Anya, Lilia. Первое, что я хотел бы сделать, это поблагодарить и поприветствовать Влада, Анну, Лилю. Je veux féliciter et remercier, Irina. Я хочу их поздравить и хочу их поблагодарить. Pour leur réactivité, puisqu'on a eu un problème technique mardi. За их оперативность, потому что у нас возникла техническая проблема во вторник. Et de tout de suite, à leur initiative, c'est eux qui ont proposé d'organiser dès aujourd'hui, dès jeudi, pour ne pas perdre une semaine. И это по их инициативе, мы разговариваем с вами сейчас, это они предложили со своей стороны быстро организовать новую конференцию сразу же в четверг, чтобы не терять еще одну неделю. Et à travers ça, on voit leur envie et leur priorité, c'est-à-dire d'apporter dès que possible, toujours le plus rapidement possible, le support au réseau, à nous, puisque je fais partie du réseau, pour qu'on puisse avancer toujours plus vite et mieux. И тут видно очень ясно, как обычно, их яркое желание поддерживать сеть, помогать поддерживать сеть, помогать добиваться результатов сети, да, я включаю туда и себя, помогать дистрибьюторам сети для того, чтобы они быстрее продвигались вперед, давать им всю возможную поддержку. À travers ça, on sent que leur priorité, c'est toujours de faire des efforts, de bouger pour apporter le support qu'il y a apporté au réseau, à nous. Вот через это мы как раз ясно видим, что их приоритетом всегда является сделать так, чтобы помочь сети, чтобы продвинуть вперед достижения сети, то есть наши. Et aussi un merci à Anton qui nous a aidé à mettre en place cette nouvelle plateforme pour aujourd'hui de conférence. И, конечно, спасибо Антону, который очень помог нам сегодня установить эту новую платформу, веб-платформу для проведения конференции. Mes amis, partenaires de jeunesse. Друзья мои, партнеры Jeunesse. Moi, aujourd'hui, je vais vous parler de deux choses. Et notamment, la première chose, c'est la promotion actuelle de Global Shoot Saphir, c'est-à-dire en russe, c'est Stremis Saphir. Я сегодня буду говорить с вами о двух основных вещах, и первый пункт в этом – это, конечно же, промоушен, теперешний промоушен, который сейчас актуален, который сейчас идет в компании. Это Global Shoot for Sapphire, что на русском звучит как «стремись к сапфиру». Je vais vous parler de ça parce que c'est une promotion extraordinaire. C'est une bombe, mes amis. Я буду говорить с вами об этом, потому что это просто выдающийся промоушен. Это настоящая бомба, друзья. On peut même dire que c'est la promotion du siècle. Pas simplement dans la compagnie jeunesse, dans le network marketing. Можно было бы даже сказать, что это промоушен века. И это не только для компании Jeunesse, нашей компании, но вообще в целом для сетевого маркетинга. D'accord? C'est unique, ça n'a jamais été fait. C'est Jeunesse qui fait ça pour la première fois, ce genre de promotion, ce genre de possibilité et ce genre de gain possible en 90 jours. Такого никогда еще не делал никто. И это делает Jeunesse. Это впервые сделали именно они. Такого рода промоушен запустили, который дает такого рода возможности и открывает перед людьми такого рода заработки благодаря этой программе, которая у них запущена промоушену на 90 дней. Et mon feeling, et je peux me tromper, mais en même temps c'est normal en tant que leader, on a toujours envie d'amplifier, de toucher plus de gens avec ça.
И мое чисто ощущение, да, может, это преувеличено, но вообще-то на самом деле это нормально, потому что у лидеров всегда есть это стремление, как бы масштабность, да, чтобы охватывать как можно больше людей. Mon feeling, c'est qu'il n'y a pas assez de gens, et notamment sur nos marchés, sur les marchés Essenger en général, j'ai le feeling, c'est qu'il n'y a pas assez de gens qui ont percuté et qui sont en train de jouer le jeu, de jouer leur jeu, de prendre leur chance avec cette promotion. У меня такое ощущение, что на сегодняшний день недостаточно людей, которым дошло, что это за промоушен на наших территориях, да, на наших рынках, где мы работаем в целом, наши страны, но в частности на рынках СНГ. Недостаточно людей поняли, что это такое, и недостаточно людей начали использовать этот шанс, исключительные шансы, которые им дают этот промоушен. Они еще не начали играть по правилам этой игры, в кавычках, по правилам этого промоушена, который придумали Jeunesse. Parce que c'est réellement une opportunité puissante qui s'adresse à tous les distributeurs jeunesse, à tous les partenaires jeunesse, quel que soit le niveau, et aux nouveaux qui démarrent ou qui vont démarrer. C'est incroyable, c'est fantastique. Потому что это действительно просто невероятные шансы, невероятные, выдающиеся возможности, которые благодаря этому промоушену даются любому дистрибьютору, любому партнеру в сети Jeunesse, а также и вне зависимости от того, на каком он уровне стоит, на каком ранге и давно ли он в компании, и также для всех новичков, которые только-только сейчас включаются в бизнес, приходят в компанию. D'accord. Et vous savez, les opportunités, elles sont autour de nous. Là, je parle de manière générale, c'est un message global, c'est un état d'esprit, une attitude. И знаете, теперь, если я буду говорить более глобально, более обобщая, да, такое давать более общее глобальное послание. Скажем так, что шансы и возможности, они в жизни окружают нас, они вокруг нас повсюду. Mais c'est un certain état d'esprit, un certain regard, un certain état d'esprit, un certain mode de pensée qui permet de ne pas voir à travers ces opportunités comme si elles étaient transparentes, de les voir, de les prendre et d'en profiter, d'en faire profiter les autres autour de nous. Но именно определенное состояние духа, определенный образ мыслей, определенное мышление, настрой внутренний у человека, мировоззрение, его угол зрения, как он смотрит на жизнь, да, именно вот это позволяет ему вовремя увидеть все эти шансы и возможности, не смотреть на них как на нечто прозрачное, не смотреть насквозь, а почувствовать, увидеть и вовремя ухватиться за эти шансы и возможности, которые окружают его, чтобы не пройти мимо. Comme par exemple a dit Miguel de Oliveira, qui est aussi un diamant de jeunesse portugais avec qui on s'est lié d'amitié dans un de ses trainings et de ses messages, il explique la chose suivante. Vous allez voir le lien que je fais avec ce que je suis avec le sujet dont je vous parle. Как, к примеру, говорит Мигель де Оливера, который тоже бриллиантовый директор компании, с которым мы успели уже подружиться, вместе пересекаясь на различных конференциях, семинарах, он так говорил на одном из своих тренингов. Il parlait de l'histoire, c'est un film, une biographie qui est sortie qui s'appelle, je ne sais pas comment on dit en russe, Les Fondeurs. C'est l'histoire de la création de l'empire McDonald's. На одном из своих тренингов он рассказывал историю, которую он подчеркнул из кинофильма. По-моему, на русском языке он называется «Основатели» или «Основатель», «Founders». Это фильм, который рассказывает реальную историю основателей сети Макдональдс. D'accord. Et il y a les vrais frères McDonald's qui ont créé McDonald's, ils avaient créé un restaurant McDonald's, d'accord. Et il y a Ray Kroc qui était un vendeur d'appareils pour les restaurants de checker, etc., qui lui a vu qu'est-ce qu'il pouvait faire avec ce concept. И по истории, да, братья Макдональдс, они создали один ресторан, одна забегаловка у них была, и все, дальше этого они не видели. И это Рэй Крок, который работал с шейкерами, с электрическими аппаратами, там, кухонными, там, в другой фирме, да, он продавцом был, торговым агентом, который распространял, продавал вот эти вот всякие аппараты, такого рода кофейные аппараты.
для напитков, он, увидев их заведение, у него возникла идея, у него именно было большое видение того, что можно с этим сделать. Et les frères McDonald qui ont créé ce concept de restaurant, ils n'avaient pas cette vision. Et c'est lui, И bon, братьев Макдональд, attends, on va pas raconter toute l'histoire, mais c'est lui qui a eu cette vision, qui a pris ça et qui a fait ce qu'est McDonald's aujourd'hui. Et lui, il est devenu un multimillionnaire, milliardaire, et pas les frères McDonald. Pourquoi? Parce que lui, il a eu la vision, et quand tu as la vision, tu peux utiliser, développer le potentiel de cet outil. и у братьев Макдональд не было этого видения, они не видели дальше, это у него было такое широкое, большое видение. Именно он, благодаря своей идее, своему огромному видению, именно он превратил этот один магазин братьев Макдональд, да, в большую сеть Макдональдс, которую мы знаем. Именно благодаря этому возник Макдональдс, тот, которым мы знаем сегодня. Потому что человек, братья, и именно он благодаря этому стал мультимиллионером, стал миллиардером, богатейшим человеком, основателем Макдональдс. А братья Макдональд нет, у них не было этого видения. D'accord? Et c'est pareil avec le network marketing, c'est pareil avec Jeunesse. Il y a une opportunité extraordinaire et tu la vois ou tu la vois pas. Celui qui la voit, avec cet outil, va faire quelque chose d'immense parce qu'il n'y a pas de limite grâce à Jeunesse et au network. Точно так же и в сетевом маркетинге, и в Jeunesse. Есть огромные возможности, есть шансы, которые тут даются. И либо ты видишь это и берешь, либо не видишь и не берешь. Et celui qui a cette vision, il prend, et avec cet outil, il va faire des choses incroyables. Pourquoi? Parce que ça nous permet de ne pas avoir de limites ici, vous le savez. Vous le savez ou vous le savez pas? Vous le savez ou vous le savez pas encore? Je ne sais pas. И тот человек, который это видит, он хватается за эти шансы, и с этим инструментом он создает для себя совершенно другие возможности, другое будущее, да, строит для себя совсем другое. И эти шансы вам даются здесь, в Jeunesse. И вы это видите, вы это знаете, или, может быть, пока еще до конца не знаете, до конца еще не увидели все эти шансы, которые у вас тут есть. Et le rôle, la mission, le rôle des leaders, d'accord, dans Jeunesse, dans Network, dans Jeunesse, c'est de transmettre cette vision au maximum de gens pour qu'eux aussi, quand ils regardent cette opportunité, ils voient qu'est-ce qu'ils peuvent en faire. C'est notre rôle et c'est mon rôle aujourd'hui avec vous. И задача и миссия, роль лидеров в сети – это передавать это видение, делать так, чтобы как можно больше людей в сети, они видели эти уникальные возможности, шансы, которые им даются здесь. И чтобы они могли, как можно больше людей могли это использовать. И в этом одна из главных ролей лидеров, одна из главных ваших ролей, моих ролей. Et c'est ce que je fais aujourd'hui avec vous. И это то, что я делаю сегодня с вами. Quand tu fais un rendez-vous avec une personne ou que tu démarres une personne, qu'est-ce que tu vois? Une personne qui démarre, il prend un start pack, tu touches un bonus, ok? Ou tu vois juste le sommet de l'iceberg, c'est-à-dire que cette personne-là, derrière, ça peut être un réseau de milliers de gens. Et ça fait toute la différence dans ton efficacité, selon la vision que tu as quand tu fais ça. То же самое твое видение, когда ты строишь свой бизнес. Когда ты проводишь встречи с человеком, и ты подписываешь человека, включаешь его в дело, что ты видишь в этом? Ты видишь просто одного человека, который подписался и включился в бизнес, пришел в сеть? Или же ты смотришь на него... Attends. Et ok, tu prends un bonus par rapport au starter pack qu'il a choisi. И ты при этом получаешь премию, бонус, который соответствует тому стартер-паку, который он выбрал, который он купил при подписании. Или же ты видишь это всего лишь как вершину айсберга, как начало чего-то совершенно другого, огромного. Ты видишь настоящую подоплеку этого всего, смотришь глубже. C'est-à-dire, tu vois que tu sais que lui, c'est juste la partie visible de l'iceberg et que cette personne-là, tu vois, toi, ta vision, derrière, tu vois un possible réseau de milliers de gens, tu vois un possible diamant. Voilà. То есть ты смотришь на это как на вершину айсберга, и ты видишь под этим человеком потенциальную, большую, огромную сеть, где будут, может быть, тысячи людей. Ты видишь в этом человеке потенциального будущего бриллиантового директора. Ou que lui, il va t'amener à faire connaissance avec quelqu'un qui va devenir diamant dans ton groupe. Или
тот факт видишь, что этот человек, может быть, приведет тебя к другому человеку, познакомит тебя с другим человеком, который станет бриллиантовым директором в твоей группе. En fonction de la vision que tu as, ça va impacter ton efficacité, ce que tu vas créer et développer. В D'accord? зависимости от твоего видения, того, что ты видишь в этом, это будет влиять и на твою эффективность, и на твою результативность, и на то, как ты будешь влиять на других людей. Quel rapport avec le Global Shoot Saphir? Dis-le en russe. Hein. Какая связь между этим и промоушеном «Стремись к сапфиру»? C'est votre vision de ça, cette promotion, cette possibilité de gain, de résultat, d'argent pour vos gens, elle est là, mais vous la voyez ou vous la voyez pas. Si vous la voyez, vous la prenez et vous foncez, vous sautez dedans à 1000%. Это возможности, это шансы, да, шансы, огромные шансы для вас и для ваших людей. Видите вы это или не видите? Если вы это видите, вы набрасываетесь на это, вы погружаетесь в это с головой. D'accord? C'est la promotion du siècle. Это промоушен века. Vous savez, mes amis, moi je ne suis pas là pour vous détailler exactement combien de CV il faut faire. Ce n'est pas le rôle de cette conférence-là. Je vais toucher certaines choses, mais ce n'est pas le rôle de cette conférence-là. Vous allez voir, quoi, vous êtes en train de comprendre c'est quoi le rôle de cette conférence. C'est votre focus sur ça pour que cette prime, elle travaille pour vous, elle vienne dans votre poche, dans la poche de vos gens. И вы знаете, друзья, цель этой конференции у меня совсем не в том, чтобы вам детально разбирать все по полочкам, раскладывать технические моменты этого промоушена, да, сколько там CV, сколько баллов, сколько это дало, сколько набралось и так далее. Конечно, я буду и техническую сторону немножко затрагивать, но не в этом цель. Цель у меня тут совершенно другая. В этой конференции совсем другая идея. Да, совершенно другой посыл содержится. Я думаю, вы, слушая меня, уже начинаете понимать, какова основная идея, какой основной посыл, который я несу в этой своей конференции. C'est mettre votre focus, votre excitation, votre vision sur cette promotion pour que vous fassiez venir ces bonus-là dans votre poche. Это поставить вашу фокусировку, сконцентрировать вас, нацелить вас на этот промоушен для того, чтобы... Pardon? L'excitation. Ваше вдохновение, возбуждение в отношении этого промоушена, для того, чтобы эти премии, которые там обещаны, пришли в ваш карман. Dans votre poche, dans la poche de vos gens. В ваш карман, в карманы ваших людей. Dans la poche de vos nouveaux qui vont démarrer. Et quand ils démarrent, pour eux, c'est à ce moment-là que leurs 90 jours de promotion démarrent. В карманы ваших новичков, также новеньких людей, которые у вас подпишутся. И в тот момент, когда они подписались, для них стартует эта программа. Для них стартует в тот момент их 90 дней. Mes amis, la différence entre les pros et les amateurs, entre ceux qui font semblant d'agir et ceux qui agissent et qui bâtissent des résultats. Друзья мои, разница, которая существует между профессионалами и любителями, между теми, кто делает вид, что действует, и между теми, кто действительно действует и строит результаты. D'accord? C'est d'avoir un plan, d'être dans un plan d'action, ce que moi j'appelle, comme les Américains, parce que c'est plus vrai, un plan de match, d'accord? Pour gagner le match de ton business. Разница – это план, это наличие плана действий. И я люблю очень то выражение, которое используют американцы. Они называют это план на игру, план на матч, потому что я считаю, что это очень хорошо отражает смысл. D'accord? Pourquoi? Parce que quand tu fais des actions sans plan, ok, c'est dans tous les sens et c'est pas ta priorité et à un moment donné, tu t'arrêtes. Quand tes actions s'inscrivent... Vas-y. Потому что когда ты делаешь какие-то действия без плана, да, не продумано, ты разбрасываешься, рассеиваешься, эти твои действия туда-сюда, они бессмысленно исчезают, в конце концов, они ни на что не нацелены. Et à un moment donné, tu finis par être éparpillé, être déconcentré, et dès qu'il y a quelque chose qui va pas dans ta vie, dans ton business, hop, t'es plus là, tu dégages, out. В конечном счете ты окончательно расконцентрируешься, потеряешь концентрацию, и ты отойдешь от этого. Да? Ты забудешь эти все свои, о чем ты думал, к чему ты шел, и все, ты вышел из игры, ты выпал из игры. Dès qu'il y a un problème dans ta vie, dans ta famille, ok, tu sors du jeu, et boum, et t'es un perdant, parce que les perdants, ils font comme ça. Как только какая-то проблема возникла в твоей жизни, или в бизнесе, или в твоей семье, бах, ты все, ты выпал из игры, и ты проигравший. Ты проигравший, потому что это проигравшие ведут себя таким образом. D'accord? Les gagnants, ils ont un plan parce que le plan, il les aide
Pourquoi? Parce que leurs actions, vas-y. Победители имеют план. Почему? Потому что план помогает им, потому что их действия, Parce que leurs actions s'inscrivent dans un processus pour aller quelque part, pour atteindre des objectifs, pour réaliser des rêves. потому что их действия входят, являются частью определенного процесса. Процесса, который ведет к их целям, к реализации их мечты. D'accord? Et cette promotion Global Shoot Saphir, c'est justement, c'est un plan pour chaque personne, c'est une carte routière à suivre. И этот промоушен «Стремись к сапфиру» – это план действий, прописанный для каждого человека, шаг за шагом. Это как дорожная карта, по которой вы можете двигаться. C'est la carte routière qui t'aide à faire avancer ton business. Et en plus, quand tu remplis les critères de cette promotion, bam, tu touches différents bonus. Это маршрут, это карта для вас, по которому вы можете смело следовать в развитии своего бизнеса. И таким образом, шаг за шагом будет расти, развиваться ваш бизнес. И к тому же, каждый раз, когда вы будете выполнять новую ступень, да, пункт этого плана действий, бах, вы будете получать премию. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que chaque distributeur existant qui était déjà dans la compagnie quand la promotion a été lancée, okay, il doit utiliser cette promotion et fixer des objectifs étape par étape pour essayer de prendre le maximum de bonus de cette promotion étape par étape. Это означает что? Что любой дистрибьютор, который уже был в сети, когда этот был промоушен «Стремись к сапфиру» запущен, он должен рассмотреть эти все пункты и начать для себя, войти в этот план и рассмотреть для себя прохождение этого плана, этого маршрута этап за этапом. D'accord? Chaque distributeur existant doit regarder cette promotion, regarder où il en est lui et à quelle étape ce mois-ci, c'est quoi son étape à lui, c'est quoi l'objectif qu'il vise lui ce mois-ci. Это означает, что каждый дистрибьютор сети, который уже дистрибьютор сети, он должен посмотреть в этом плане, да, в этом промоушене «Стремись к сапфиру», на какой ступени он сам лично сейчас стоит в этом плане, и рассмотреть для себя последующую ступень, следующий этап, к которому он должен стремиться, он лично по этому плану, по этому промоушену. D'accord? Ça veut dire quoi? Ça veut dire que pour que ça ne soit pas embrouillé ou compliqué dans votre tête ou dans la tête des gens de votre équipe. Для того, чтобы это не было слишком запутанным, не перепуталось в ваших головах или в головах ваших людей, ваших команд. Il faut prendre, vous avez vu, j'ai mis le slide, il faut prendre étape par étape. Et quand tu as fait la première étape, ou si tu as loupé la première étape, ok, ensuite, tu passes à la suivante, mais tu es focus étape par étape. Donc, c'est simple, tu sais ce que tu as à faire. Нужно намечать этапы и переходить от одного пункта к другому, от этапа к этапу. Если чего-то у тебя не вышло на каком-то конкретном этапе, что-то пропустил, это ничего, переходишь к следующему. Нужно разбить это на этапы, следовать ступень за ступенью. Dès que tu as atteint, ok, la première étape ou la deuxième étape, je ne sais pas, dès que tu l'atteins, hop, tout de suite, tu passes ton focus sur la deuxième étape, l'étape suivante. Как только ты достиг определенного этапа, ступени какой-то, ты сразу отмечаешь это для себя и переносишь свое внимание, свою концентрацию по этому плану на следующий этап. Ou si, par exemple, tu étais déjà distributeur quand la promotion a commencé, ça veut dire que pour toi, la promotion, elle est partie du 1er octobre et elle va finir le 31 décembre. Это означает также что если ты уже был дистрибьютором в тот момент, когда был запущен этот промоушен, то для тебя этот промоушен начался с 1 октября и закончится он в конце декабря. 31 décembre. 31 декабря. D'accord? Ça veut dire quoi? Ça veut dire que si tu t'es pas concerné parce que tu étais déjà Jade, ou si tu n'as pas réussi à faire Jade au mois d'octobre. Это значит что если ты посчитал, что это тебя не касается, потому что ты уже был нефритом, или же это потому, что ты не смог сделать нефрита в октябре. D'accord? Si, peu importe, si en octobre, tu pouvais pas ou tu n'as pas réussi à faire la promotion qui pour toi était au mois d'octobre, c'est-à-dire Jade et 3200 CB,
Если ты не смог, да, сделать по каким-то причинам этот первый этап промоушена в октябре, то есть сделать нефрита плюс 3200 CV. Ok, maintenant on est au mois de novembre. Ça y est, ça, la partie de la promo du mois d'octobre, à Nefrit et 3200 CV, ok, c'est fini pour toi. Oublie. У нас сейчас уже все, следующая ступень. То, что было в октябре, да, этот нефрит и 3200 CV, это уже прошло. Все, для тебя эта ступень закончена, забудь про нее. Oublie, ça veut dire que tu es au mois de novembre et que toi, tu es dans la promotion et tu te bats pour remplir les critères de faire perle et 7000 CV cumulés sur octobre plus novembre. Это означает, что сейчас у нас ноябрь, и ноябрь ты на следующей ступени, и ты борешься уже за то, чтобы сделать жемчуг и 7000 CV. 7000 CV суммарно за октябрь-ноябрь. Ok, si tu fais ça, boum, tu vas toucher ta prime de $1000 en plus de tes commissions, des start bonus, du plan de marketing, quoi. C'est en plus, n'oubliez pas, c'est en plus. Если ты это сделаешь, да, бах, ты получишь премию $1000. И это будет дополнение, это будет именно премия, это в дополнение к тому, что ты получишь по плану маркетинга, твои комиссионные и так далее. Не забывайте, что это в дополнение, что это как плюс. Parce que quand tu fais tes 7000 CV ou plus cumulés sur octobre-novembre, ok, là-dessus, tu touches des cycles, tu touches des massing bonus. Sûrement, si tu as démarré des gens avec des ambassadeurs, tu touches des start bonus, etc., etc. D'accord? Ça, c'est en plus. То есть это же понятно, что если ты сделал в ноябре, да, 7000 CV суммарных за октябрь-ноябрь баллов объема, то у тебя же это объемы реально, да, то есть от этого пойдут комиссионные, там были закрыты циклы, там были получены... Цикл, матчинг бонус. Там были закрыты циклы, там были получены также матчинг-бонусы, там также наверняка будут премии, которые от тобой подписанных новых людей. D'accord? Et en plus, tu touches ta prime, ton bonus de cette promotion de $1000. Bam! И 2000 ou 1000. 1000. И к тому же, non, moi je vous vois que vous. Anna, est-ce qu'on voit ce que j'ai mis sur l'écran? Est-ce qu'on voit ce que j'ai mis sur l'écran? Анна, видно ли, что Серж показывает на экране всем слайды или части презентации текста? Что-то видно? Или только его изображение? Анна? Que quelqu'un me dise. Пусть кто-нибудь скажет Сержу. Parce que moi, je le vois sur mon écran. Je me vois à moi et je vois mon slide. Mais je voudrais être sûr que tout le monde voit le slide aussi. Ils disent qu'ils voient le slide. Mais pourquoi moi, je ne vois pas le slide? Super, c'est pas grave. Ok, on continue. On continue. Хорошо, супер. Продолжаем дальше. Все видно, все слайды видны. Ok, super. Spasiba. Super. Ensuite, à la fin du mois de novembre, si tu as rempli ce critère, donc paire les 7000 CV en octobre et novembre, tu touches ta prime. Et donc, au mois de décembre, qu'est-ce que tu fais? Tu te concentres sur l'étape suivante. И, значит, в ноябре, если ты выполнил этот этап, то есть сделал жемчуга и 7000 CV суммарно набрал, ты получишь все, что должен, и плюс еще получишь эту премию по промоушену $1000. И, значит, что? Это у тебя заканчивается этот этап, и ты переходишь к тому, что у тебя есть в декабре. Ok, et en décembre, tu étais focus sur Saphir, faire Saphir, finir ton Saphir, et faire 11 000 CV cumulés sur octobre, novembre, décembre. И в декабре ты концентрируешься на чем? На том, чтобы закрыть свою квалификацию Сафира и чтобы набрать суммарно 11 000 CV, единиц объема за 3 месяца, октябрь, ноябрь, декабрь суммарно. D'accord? Mais si jamais, ok, donc ça veut dire que si tu as fait la promotion du premier mois, tu as pris $500. Si tu as fait la promotion du deuxième mois, tu prends encore $1000. Si tu as fait la promotion du troisième mois, tu prends encore $3500.
Это означает, что если мы будем смотреть премии, если ты выполнил промоушен, да, ступень эту первого месяца, то ты получил премию еще $500. Если ты выполнил промоушен второго месяца, ты получил $1000 премии. Если ты выполняешь еще и третий месяц промоушен, то следующую, последнюю ступень, то ты получаешь еще $3500 премию. Ça fait que si tu as touché les 3 primes, tu as pris déjà 4500, $5000 déjà. Bam! Значит, если ты это выполнил, то ты уже получил $5000 премии суммарно за это время. Plus tes commissions. Плюс твои комиссионные. Maintenant, si tu n'as pas réussi à faire Nefrit et les volumes qu'il fallait faire le premier mois, tu n'as pas fait Jemchug et les volumes qu'il fallait faire pour le deuxième mois, tu es encore en course pour te battre et exploser tes résultats au mois de décembre pour faire Saphir et cumuler 11 000 CV. Tu es encore dans la course. Но потом, если мы посмотрим, если тебе не удалось выполнить промоушен в первом месяце, если тебе не удалось выполнить промоушен, сделать жемчуга со всеми этими баллами во втором месяце, то это не означает, что ты выпал из игры. Ты еще продолжаешь эту гонку. В третьем месяце ты можешь бороться для того, чтобы сделать настоящий взрыв, настоящий взлет твоих результатов в последнем месяце, в декабре, для того, чтобы выполнить эти требования и получить премию. Et bien sûr, je vais pas faire toutes les étapes. Hein? Je vais pas faire. Конечно, я не буду тут разбирать все этапы. Mais bien sûr, après il y a les autres étapes. Il y en a qui sont déjà saphir et qui visent un autre niveau, c'est-à-dire de faire 25 cycles et puis 50 cycles avec 20 000 CV, 40 000 CV, etc. Конечно, есть там еще другие этапы для других людей, которые начинают уже с другого уровня, к примеру, которые уже сапфиры. Et qui, eux, bien sûr, sont en train de viser, par exemple, de faire 25 cycles en un mois, ou 50 cycles en un mois, ou de faire le Saphir Elite. Они, к примеру, намечают для себя другие цели, например, сделать 25 циклов за один месяц, или сделать 50 циклов за один месяц, или сделать элитного сапфира. Avec les volumes que vous voyez qui sont en conséquence, d'accord? С теми объемами, которые вы видите тут указаны. Ce que je veux vous dire, les amis, le plus important, c'est regarder où vous en êtes, vous, aujourd'hui, à quelle étape de cette promotion vous êtes et qu'est-ce que vous pouvez viser. Et battez-vous pour ça. Croyez-y et battez-vous et mettez tout votre groupe dedans. Vas-y. То, что я хочу вам сказать, друзья, это то, чтобы вы посмотрели на этот промоушен и определили для себя, где вы стоите в этом промоушене, где ваша ступень, где ваш этап. И чтобы вы наметили для себя следующий этап, следующую ступень, цель поставили по этому промоушену, за что вы сейчас должны бороться по этому промоушену на своем уровне. И чтобы вы сделали это то же самое с вашими людьми. Vous devez mettre tous vos gens, tous vos groupes dedans. Regardez, chacun regarde à quelle étape il en est, qu'est-ce qu'il peut viser par rapport à l'étape où il en est dans cette promotion. Et mettre tout votre groupe et chacun avec ses objectifs qui le concernent par rapport à l'étape où il en est, par rapport à cette promotion, mes amis. Вы должны все свои группы, всех ваших людей погрузить в этот промоушен, разобрать, посмотреть у каждого, на каком этапе, на какой ступени он стоит и к какому следующему этапу, какой следующей цели он должен стремиться. Все должны быть погружены в ваш промоушен. D'accord? Et ça veut dire, vous, si vous êtes un leader, petit, moyen, grand, peu importe, et vous avez une équipe, je vous conseille. Так вот, если вы являетесь лидером, да, и у вас есть группа маленькая, средняя или большая, я советую вам. Je vous conseille de faire régulièrement, par exemple, au moins une fois par semaine, de réunir, soit physiquement ou soit par Skype ou avec des salles de conférence, de réunir vos gens clés à vos groupes pour savoir où ils en sont par rapport à leur objectif avec cette promotion. Qu'est-ce qui leur manque? Qu'est-ce qu'il faut corriger? Qu'est-ce qu'il faut rajouter? Я советую вам делать регулярно встречи, да, вживую или онлайн, делать встречи, допустим, 1 раз в неделю со всей вашей группой, чтобы разобраться вместе, посчитать, посмотреть, где, на каком этапе, где стоят, да, насколько они продвинулись вперед в своих целях, сколько еще им нужно доделать, сколько им не хватает для того, чтобы выполнить промоушен, чтобы отслеживать продвижение людей по этому промоушену.
Et comme ça, vous voyez qu'est-ce que vous pouvez apporter, quel message, quelle correction, quel support, quelle aide pour qu'ils arrivent à compléter ce qui manque pour atteindre leur objectif de l'étape dans laquelle ils sont, de cette promo. И таким образом вы будете видеть, что вы еще можете им дать, какую поддержку, какое послание, какую помощь, как поддержать, что посоветовать, да, какую поддержку, какое послание. Что вы можете им дать, чтобы им помочь продвинуться и выполнить этот промоушен, который у них в соответствии с их этапом, на котором они стоят в бизнесе, для них является следующей целью в этом, чтобы они могли выполнить его. Ok, prenez une feuille, dessinez votre groupe et regardez où vous en êtes et qu'est-ce qui vous manque pour la qualif, pour le nombre de CV nécessaires par lignée, ok, pour bien voir où est-ce que vous devez bosser pour compléter ce qui manque. Посмотрите, возьмите лист бумаги и нарисуйте свою сеть, нарисуйте себя, где вы стоите, где ваши линии, где ваши объемы, ветки. Нарисуйте, посмотрите, чего вам не хватает, да, не хватает каких-то там CV, где-то не хватает объема, где-то не хватает циклов. Посмотрите, что вам нужно делать. Irina, attends. Et vous voyez qu'est-ce qui vous manque, soit pour atteindre telle qualification, qu'est-ce qui vous manque, soit pour dans les volumes par lignée, qu'est-ce qui vous manque. И вы видите, чего вам не хватает. Или каких-то там объемов не хватает, или по веткам не хватает каких-то объемов. Над чем вам надо работать? Irina, ou qu'est-ce qui vous manque pour finir votre qualification Gemchouk ou Saphir. И вы смотрите, чего вам не хватает, чтобы довести до конца, закончить вашу квалификацию, жемчуга или сапфира. Et vous voyez comme ça, qu'est-ce qui manque et où, et vous pouvez vous focaliser en priorité sur ça, et avec vos gens aussi pour les aider sur les mêmes choses qui leur manquent, pour attraper le bonus. И вы видите тогда конкретно, чего вам не хватает и на чем вам надо концентрироваться. И точно такой же разбор вы делаете с вашими людьми, для того, чтобы тоже они знали, на чем концентрироваться. И так вы вместе работаете, нацелены на это. Ça, c'est pour les distributeurs existants. Mais en plus, les amis, cette promotion, excusez-moi l'expression, mais c'est dans le bon sens du terme que je vais donner. И это я говорил для уже существующих дистрибьюторов, партнеров в сети. Но, вы знаете, этот промоушен также, я сейчас скажу, может быть, слово рисковатое, но это ради блага, да, ради благого дела. Cette promotion, mes amis, si vous l'utilisez, c'est un aspirateur à nouveau démarrage. Vous allez démarrer Если вы будете использовать правильно этот промоушен это как пылесос, который будет затягивать людей, вы будете затягивать новые подключения, новых людей в бизнес, как пылесосами их затягивать. Parce que c'est quelque chose d'excitant. Vous savez, quand vous présentez votre business jeunesse pour démarrer des partenaires, Потому что это действительно что-то возбуждающее, вдохновляющее. Вы знаете, когда вы представляете свой бизнес jeunesse для того, чтобы включить новых партнеров. Ok, bien sûr, vous expliquez votre business et vous montrez que cette compagnie, elle est réellement, même si c'est une compagnie network et qu'il y a plein d'autres compagnies network, vas-y. Конечно, вы представляете свой бизнес jeunesse, показываете, что это сетевая компания, в которой бизнес такого же рода, как в других сетевых компаниях. Mais bien sûr, vous montrez pourquoi compagnie, elle est au-dessus du lot, pourquoi elle est différente, pourquoi elle a changé la donne, cette compagnie, d'accord? Конечно же, вы показываете, чем наша компания отличается от других, чем она поднимается, почему она поднимается над общей массой других компаний, чем она выделяется, и почему именно наша компания особенная, и именно она совершила переворот, поменяла расклад игры на рынке сетевых компаний. D'accord? Comment Jeunesse a changé la donne dans l'industrie du network, comme l'a fait Apple dans son industrie, Amazon.com dans son industrie, Facebook dans son industrie, etc. quoi. Почему Jeunesse именно поменяла расклад и ход вещей в своей индустрии? Точно так же, как в свое время поменяли расклад в своей индустрии Apple, Facebook, Amazon и так далее. D'accord? Ok, mais et il y a, vous avez les éléments, les faits, tout pour montrer ça, d'accord? Mais il faut le montrer. У вас есть все элементы необходимые, все факты для того, чтобы это показать. Но надо еще это показать. Да, il faut le montrer, d'accord? Надо это показывать. Avec cette promotion, vous avez quelque chose qui tout de suite est complètement différent de toutes les autres compagnies parce que personne n'a ça.
Но, к тому же, благодаря этому промоушену, когда вы его показываете, у вас сразу мгновенно в руках есть такая вещь, которая уникальна, которая действительно отличает компанию Jeunesse, потому что ни в какой другой компании такого нет. Ok, oui, bon, ma compagnie, elle est meilleure, c'est une meilleure opportunité pour toi parce que regarde la compagnie, les produits, le plan marketing, les résultats. Ok, bon, c'est le jeu de toutes les compagnies de faire ça, même si nous, on a les vrais faits qui montrent ça, d'accord? Да, моя компания самая лучшая, посмотри, какие она возможности дает, смотри, что у нее есть, смотри, что она дает для тебя, тра-та-та, тра-та-та. Так все говорят, таковы правила игры, да, каждый рекламирует свою компанию и так далее. Все стараются показать, что их компания самая лучшая, да, таковы правила игры в сетевой индустрии. Но есть одно... Bien sûr, nous, avec Jeunesse, on a les éléments et les faits concrets, les faits qui montrent Но у нас que c'est la meilleure compagnie. Есть конкретные элементы и факты на руках. Именно факты, которые доказывают, что это действительно по фактам самая лучшая компания. Mais avec cette promotion, tu as un truc qui te facilite l'accès à l'attention des gens parce que c'est quelque chose que les autres n'ont pas, cette promotion de 90 jours qui démarre quand le nouveau démarre. Но с этим промоушеном у тебя действительно есть большой крючок, который действительно цепляет людей, цепляет, привлекает внимание людей, по-настоящему привлекает, потому что этот промоушен, он уникален, и он стартует, начинается для человека именно в тот момент, когда человек подписывается на 90 дней. D'accord? Et c'est réellement, parce que quand tu présentes ton business pour démarrer des partenaires, tu leur montres les possibilités, le plan marketing, combien ils peuvent gagner dans 1 mois, 2 mois, 3 mois, 6 mois, 1 an, en faisant ça. C'est des projections, des exemples, et c'est normal de le faire pour leur faire comprendre les possibilités qui s'ouvrent à eux, bien sûr. Потому что когда ты говоришь человеку о бизнесе, ты рассказываешь ему о том, какие возможности здесь даются, какие для него тут есть шансы, какой тут план маркетинга, какой продукт, какой тут бизнес, и что он может тут заработать по этому плану маркетинга и так далее. То есть объясняешь ему это нормально. C'est ça qu'il faut faire. Это и надо делать. Mais là, tu présentes quelque chose qui n'est pas juste une projection possible. Tu leur montres quelque chose de concret. Voilà, tu fais ça, tu reçois ça. Tu fais ça, tu reçois ça. C'est une promotion concrète de la compagnie. Ce n'est pas une projection. Но тут это не просто какие-то проекции насчет будущего, да, что вот возможно сделать то, возможно сделать это. Тут с этим промоушеном это конкретика. Ты показываешь человеку конкретно, вот смотри, ты сделал это, получил вот это. Сделаешь это, получаешь сразу вот это. Это совсем другое. Это нечто абсолютно конкретное, совсем другое, чем просто проекции. Et vous leur montrez à vos invités, à vos nouveaux potentiels, d'accord, vous leur montrez que avec un effort soutenu et avec votre aide et tout le support qu'il y a dans la compagnie, en 90 jours, c'est très possible qu'ils arrivent à gagner jusqu'à $5,000. И вы показываете человеку, что благодаря тому, что предлагает компания, благодаря его труду, усилиям, которые он будет прикладывать, да, настойчивым усилиям, благодаря вашей помощи, которую вы будете ему давать, вашей поддержке, очень возможно для него, что он через 3 месяца заработает уже одними только премиями $5,000. D'accord, que c'est avec du travail, mais que c'est possible pour lui qui est nouveau ici, c'est possible en 90 jours de gagner jusqu'à $5,000. C'est très possible. Придется поработать, нужно потрудиться. Но это очень возможно для него, для новичка, только-только начав, за 90 дней заработать эти $5,000. Это действительно возможно. D'accord, en plus des coms. И это как плюс дополнение к комиссионным. Et que pour ceux qui vont être plus ambitieux, plus d'efforts, plus ambitieux, plus audacieux, plus travaillés, c'est aussi dans le domaine du possible qu'ils arrivent à cumuler tous les bonus et à aller même jusqu'à $15,000. Pourquoi non? C'est possible. И для тех, которые будут самыми амбициозными, самыми работящими, целеустремленными, которые действительно будут работать, трудиться, погружаться в это, для них это возможно через 90 дней даже достичь $15,000. Почему бы и нет? Это ведь возможно. Donc avec ça, les amis, vous avez de quoi exciter, donner envie à des tas de gens de démarrer, parce que où est-ce qu'on propose à quelqu'un, s'il fait un certain nombre d'efforts, de pouvoir gagner $5,000 en 3 mois, de pouvoir gagner $15,000 en 3 mois? Dans quel travail? Dans quel métier?
И значит, если вы будете правильно представлять это дело, этот промоушен, вы будете действительно привлекать, вы будете притягивать к себе новых людей, потому что именно к вам, потому что нигде такого промоушена нет. Где еще человеку новенькому, который только пришел в дело, пришел в бизнес, будут предлагать такие возможности? Заработать за 3 месяца реально $5000, заработать за 3 месяца реально $15000. Нигде больше такого нет. Dans quel travail? На какой работе это возможно? Dans quel métier, dans quel business on te dit, OK, regarde, si tu fais ça, ça et ça, tu peux gagner jusqu'à $5000, tu peux gagner jusqu'à $15000 en 3 mois. Où? В какой профессии, на какой работе, где человеку могут сказать, посмотри, если ты будешь делать конкретные действия, то, это, ты можешь заработать за 3 месяца премиями $5000, ты можешь заработать $15000. Где это? Где еще такое есть? В какой профессии? В какой работе? Ou en plus, quand tu fais ça, tu es en train de faire monter tes commissions. Где, к тому же, когда ты делаешь это, ты поднимаешь тем самым свои комиссионные. En plus des bonus. В дополнение к бонусам. Et c'est ton propre business que tu es en train de développer avec un futur et non pas, OK, un emploi où on te met one shot, une prime qu'on ne te propose même pas d'ailleurs comme ça. И к тому же это ты тем самым развиваешь свой бизнес, да, по ходу дела. Это твой бизнес, это не чья-то там, не на кого-то ты работаешь, да, на какой-то работе, где тебе могут предложить одну такую одноразовую премию. К тому же никто просто таких и не предлагает, да, так запросто такие премии. Тут en plus, c'est ton futur, c'est ta prospérité, ta sécurité financière, ta liberté financière future que tu es en train de construire en plus en faisant ça. Et en plus, tu touches des bonus. Делая это, тем самым, к тому же, ты работаешь на свою будущую финансовую независимость, твоя будущая финансовая свобода, твое процветание, твое богатство будущее, да, и к тому же... Ta liberté financière pour toi et ta famille. Это твоя финансовая свобода, независимость для тебя и для твоей семьи. Над этим ты работаешь, когда ты делаешь все эти этапы, кроме того, что еще и получаешь все премии по промоушену. Oui, mais il faut travailler, il faut faire des efforts, il faut faire des résultats. Да? Но надо работать, надо же прилагать усилия, трудиться, надо же делать эти результаты. Oui, mais mes amis, je veux vous rappeler à vous et que vous rappelez aux gens que n'importe où tu vas aller, même si tu es prêt à travailler grave, il n'y a aucun travail, aucun métier où on va te dire si tu travailles grave, tu vas toucher ça. Да, друзья, но я хочу вам напомнить, чтобы вы напомнили также своим людям, что куда бы ты ни пошел, даже если ты будешь много работать, много трудиться, да, пахать там будешь, не будет такой работы, где тебе скажут, если ты потрудишься как надо и сделаешь вот это, мы тебе выплатим вот это. Таких сумм не предложат. Ok, ici, ça ne veut pas dire qu'il ne faut pas bosser, que tout tombe du ciel. Ça veut dire que si tu bosses ici, c'est possible. Здесь это не означает, что это все само свалится на тебя с неба, да, с потолка, вдруг повалятся деньги. Нет, здесь говорится четко и ясно, что если ты будешь трудиться, ты будешь работать, то ты получишь это. Это возможно. Здесь это возможно. Ok, donc mettez vos nouveaux tout de suite dès qu'ils démarrent sur, ok, leurs premiers 30 jours, c'est Nefrit, 3200 CV, $500. Et ensuite, ok, sur l'étape suivante, etc. C'est un super plan pour mettre une dynamique de folie dans votre business. Так вот, сразу же ваших новичков, которые у вас подписываются, сразу же вводите этот план. Вводите их, погружайте их в их первый этап 30 дней. Первый этап этого плана делать нефрита, делать 3200 CV, чтобы получить свою первую премию $500. Et ensuite, l'étape suivante, et ainsi de suite. Ainsi de suite. Ça, c'est un plan, une promotion, une stratégie pour mettre une dynamique de folie dans votre groupe. А потом следующий этап, следующие требования, которые надо выполнить, следующие премии. Все это, да, все это просто сумасшедший план, это сумасшедший промоушен для того, чтобы закрутить, это возможность просто закрутить сумасшедшую динамику вашей сети. Voilà. 2-3 conseils par rapport à ça. Дам вам 2-3 совета в связи с этим. Alors, regarde, par exemple, tu démarres un nouveau, à la stratégie pour qu'il fasse saphir dans les 90 jours, pour qu'il puisse viser le plus possible de cette promotion en 90 jours. Ты подписываешь человека, и первый этап, чтобы это было наиболее эффективным, чтобы у него было как можно больше шансов действительно закончить своего сапфира за 90 дней. Et recevoir le maximum de bonus. И получить максимум премий.
Mais une stratégie avec lui, c'est par exemple un spécialiste par semaine pendant 90 jours. Поставь с ним такую, к примеру, стратегию. Делать одного специалиста в неделю в течение 90 дней. Ah, parce que 90 jours, c'est 12 semaines. OK, un spécialiste par semaine. Boum, à la fin des 12 semaines, tes saphirs, tu fais les volumes et tu touches tes bonus. Да, потому что 90 дней – это всего 12 недель. И значит, если ты делаешь одного специалиста в неделю, у тебя в конце бах, ты сапфир, и ты получаешь премию. Autre chose, pour votre vision, Другое. votre Для вашего видения. D'accord. Imaginez, Представьте, vous avez 3 partenaires, un petit chiffre, 3 partenaires qui sont en train de se battre dans le même mois pour faire Jade, non, pour faire, pardon, pour faire Jade et 3200 CV. к примеру, у вас есть 3 партнера, которые в тот же самый месяц борются за то, чтобы выполнить первый этап, то есть сделать нефрита и набрать 3200 CV. D'accord. Si tu en as 3 comme ça, Если у тебя 3 таких, par exemple, et qui le font, ça va générer entre 9 et 10 000 CV. и они это делают, это повлечет за собой 9-10 тысяч CV. D'accord. En gros, hein, okay, Грубо считая в целом. Mais tu les aides à faire ça, et tu as 3 Ты им personnes поможешь qui dans это le mois, сделать, et tu as 3 personnes qui dans le mois font 3200 CV parce qu'ils veulent atteindre cette étape de promotion. Toi, ça te fait entre 9 et 10 000 CV. у тебя 3 человека, которые борются за это и которые делают где-то 3200 CV каждый, и все, у тебя к концу месяца у тебя получается где-то 9-10 тысяч CV набралось. Et toi, tu les aides à faire ça, bien sûr. И ты им помогаешь, конечно же, это сделать. Maintenant, imagine, tu en as 10 comme ça qui sont en train de se battre pour faire Nefrit et 3200 CV. А теперь представь, что у тебя 10 таких человек, которые борются в текущем месяце за то, чтобы сделать нефрита и 3200 CV. Ok, ben, si tu en as 10 qui le font, c'est dans les 30-32 000 CV. Если у тебя 10 человек это сделало, это где-то 35 vous avez dit? 30-32 000 CV. Это у тебя где-то 30-32 тысячи CV. D'accord. Si tu as 3 partenaires qui sont en train de se battre pour faire Gemchuk et Если у 7 тебя 000 CV, 3 партнера, которые борются за то, чтобы сделать жемчуга и 7000 CV, d'accord, c'est-à-dire la deuxième étape, то есть выполнить второй этап, d'accord, ben, si tu en as 3 comme ça, если у тебя 3 таких, ok, ben, 3 fois 7, ça fait, et qui le font, ça fait 3 fois 7 000, ça fait 21 000 CV. On va dire 21 000 CV. 3 на 7, 21, это в целом, ну скажем, 20-21 тысяча CV сделались. Si tu en as 10 comme ça et qui le font, ça fait dans les 70 000 CV. Если у тебя 10 таких человек, и они это выполнили, у тебя возникает около 70 тысяч CV. D'accord. Si on regarde, qu'est-ce que ça représente 7 000 CV en 2 mois. Если мы посмотрим на себя, что это представляет, что это из себя представляет 7 тысяч CV за 2 месяца, Oh, c'est un exemple, là, c'est une référence. C'est par exemple l'équivalent de 14 ambassadeurs. это чисто пример, ориентир такой, да, это эквивалент 14 амбассадоров. C'est-à-dire 7 ambassadeurs par mois dans ton groupe. Les gens que tu démarres, mais aussi les gens que démarrent tes gens, d'accord? C'est pas que toi. То есть 7 амбассадоров в группе. И это не только ты, да, это ты и твоя группа, и твои люди, которые подписывают. Et ok, on peut continuer les exemples comme ça pour vous montrer quand vous mettez le maximum de vos gens sur cette promotion et que vous les aidez, eux, à atteindre leur objectif, regardez qu'est-ce qui se passe pour vous en termes de résultats. И можно было бы так дальше много примеров давать, да? Просто посмотрите, если вы вводите своих людей в этот промоушен, и вы им помогаете выполнять ступени этого промоушена, посмотрите сами, какие это приносит вам плоды, какие это дает и вам результаты. D'accord? Donc, voilà, вот. les amis, c'est tous les distributeurs existants, tous les nouveaux, poum, il faut vous mettre à fond là-dedans parce que c'est vraiment une possibilité de gagner de l'argent et du bel argent très rapidement.
Так вот, друзья мои, и все существующие дистрибьюторы, и все новенькие люди, которые у вас подпишутся, всем вам нужно погружаться с головой в этот промоушен, действительно следовать ему, потому что это реальные возможности, реальные шансы заработать реальные деньги и очень быстро. Écoutez bien, les amis, c'est un effet de levier puissant pour votre business, pour notre business. Слушайте внимательно, друзья, это очень мощный эффект рычага для вашего бизнеса, для нашего бизнеса. D'accord. Les amis, ça veut dire qu'en 3 mois, Друзья, vous pouvez это avoir, значит, pas en même temps que moi, vous pouvez avoir un certain nombre de gens dans votre groupe qui touchent des bonus, qui gagnent de l'argent et de l'argent conséquent, ou même beaucoup d'argent. это означает, что за 3 месяца у вас, может быть, будут люди в сети и достаточное, приличное количество людей в сети, которые выполнят эти промоушены и которые заработают деньги, которые заработают весьма приличные премии, приличные деньги за 3 месяца. Voire même beaucoup d'argent. Даже, можно сказать, много денег заработают. Et qu'est-ce qui se passe, les amis? Au plus vous avez de gens qui gagnent de l'argent en 3 mois dans votre business, au plus il y a d'histoires de succès en 3 mois dans votre business. И что, мои друзья, тогда происходит? Чем больше у вас людей, которые зарабатывают большие деньги за 3 месяца, тем больше у вас историй успеха, которые появляются в вашем бизнесе. En 3 mois. За 3 месяца. Et au plus il y a d'histoires de succès et d'histoires de gains dans votre business en quelques mois, au plus des gens vont vouloir venir et démarrer. Et c'est une spirale de croissance que vous mettez en place. И чем больше будет истории успеха такого рода в вашем бизнесе, тем больше будет людей, которые будут, слыша это, хотеть прийти в бизнес, включиться в бизнес. И таким образом закручивается спираль успеха. Alors là, j'ai mis ce slide, il est en anglais, c'est Zig Ziglar, tout le monde connaît Zig Ziglar, si vous ne le connaissez pas, renseignez-vous, c'est un des papes de formation, développement personnel, principe de succès, etc. Тут я поставил слайд, это цитата Зиг Зиглара, вы наверняка знаете его, кто не знает, посмотрите, изучите, кто это такой, это действительно один из таких пророков в своей области, да, который один из ведущих людей в плане личностного развития, тренингов такого плана и так далее. D'accord? Qu'est-ce qu'il dit ici? Il dit, vous n'avez pas besoin, Что он тут говорит? vous n'avez pas besoin d'être bon, grand pour démarrer. Нет необходимости вам быть великим, быть мастером, когда вы начинаете. Mais vous avez besoin de démarrer pour devenir grand. Но вам необходимо начать для того, чтобы стать великим. C'est bon pour le business, mais c'est bon pour cette promotion. Tu n'as pas besoin d'être grand pour te dire, je me lance dans cette promotion des bonus. И это также подходит и вам, подходит и для этого промоушена. У вас нет надобности, нет необходимости говорить себе, о, я и так такой сильный, да, мощный уже, великий в кавычках, что я могу начать этот промоушен и смогу получить премии. Non, c'est pas ça que j'ai dit. Tu n'as pas besoin de te dire, mais ok, il faudrait je suis pas assez fort, pas assez grand pour tenter de toucher ces bonus. Ты не должен говорить себе, что я недостаточно еще силен, недостаточно мастер в своем деле, чтобы я мог следовать этому промоушену и надеяться на получение этих премий. Au contraire, tu dois te lancer, démarrer, te mettre dans cette promotion et pour atteindre ces bonus, pour devenir grand et pour gagner de la monnaie. Наоборот, ты должен включаться в этот промоушен, погружаться в него, чтобы бороться, да, и чтобы стать великим, в кавычках, вырасти, стать мастером и заработать эти премии. D'accord. Arnold Schwarzenegger, vous connaissez tous, il a réussi dans tous les différents domaines dans lesquels il s'est lancé, il a réussi partout. Ça veut dire qu'il a compris les principes du succès, d'accord? Арнольд Шварценеггер, да, вы все знаете, кто это такой. Это человек действительно очень успешный, который добился успеха во всех областях, в которых он только ни был. Во всех начинаниях своих добивался большого успеха, он мультимиллионер. Ok, donc les principes du succès, il les connaît parce que partout où il a été, il a réussi. Значит, принципы успеха он действительно знает, что это такое, потому что повсюду, где он был, он добился успеха, повсюду, куда он шел. Qu'est-ce qu'il dit ici? И что он тут говорит? Il dit, si tu trouves pas le temps, он говорит, если ты не находишь время, si tu fais pas le travail, если ты не делаешь работу, okay, ben, tu ne recevras pas les résultats. Ты не получишь результата.
Je commande pas parce que c'est dans le même esprit. Je vais commenter après. Ici, c'est Michael Jordan, peut-être la plus grande légende, meilleur joueur de basketball qu'il y a jamais eu sur la Я planète. не буду сейчас много комментировать, потому что тут будет несколько моментов в одном духе, да, в одной струе. Я потом все вместе прокомментирую. Вот тут у нас цитата из Майкла Джордана, который самых великих баскетболистов за всю историю баскетбола в мире. Qu'est-ce qu'il dit? Что он говорит? Certaines personnes veulent que ça arrive. Некоторые люди, они хотят, чтобы это произошло. D'autres souhaiteraient que ça arrive. А другим хотелось бы, чтобы оно произошло. Et il y en a d'autres qui font en sorte que ça arrive. А другие делают так, чтобы оно произошло. Il y en a plein qui veulent toucher les bonus de cette promotion. Полно людей, которые хотели бы получить премии по этому промоушену. D'autres qui souhaiteraient toucher les bonus de cette promotion. Другие хотели бы очень, чтобы им удалось получить премии по этому промоушену. Et il y en a d'autres qui sont en train de faire en sorte de toucher les bonus de ces promotions. А другие делают так, чтобы действительно получить премии по этому промоушену. D'accord? Donc, ok, Так вот, les amis, soyez Друзья. dans la catégorie de ceux qui, pas simplement qui souhaitent, mais qui sont en train de faire pour que ça se passe et que les bonus ils viennent dans leur poche et dans la poche de leurs gens. Так вот, друзья мои, будьте в числе тех людей, которые делают все для того, чтобы это действительно произошло, реально делают так, чтобы эти премии, эти деньги пришли в их карман и в карманы их людей. D'accord? Les amis, ayez l'audace et l'ambition d'aller chercher ces bonus parce qu'ils sont à la portée de votre main. Друзья мои, проявите достаточно отваги, достаточно дерзости, чтобы пойти за этими премиями, за этими деньгами, потому что все в ваших руках. Ok, ayez l'audace et l'ambition de vouloir avoir l'équipe dans laquelle il va y avoir, c'est dans votre équipe qu'il va y avoir le plus de gens dans les pays SNG qui vont toucher des bonus de cette promotion. Проявите дерзость и амбиции, захотите сделать так, чтобы это вы и ваша команда были той самой командой, которая получила больше всего премий по этому промоушену. Là, vous voyez, c'est un slide d'Anthony Robbins. Anthony Robbins, c'est pareil, vous devriez le connaître. Si vous ne le connaissez pas, renseignez-vous parce qu'il a tellement de choses à vous apporter dans votre succès. Тут вы видите слайд, это цитата Энтони Робинса. Вы наверняка слышали, знаете о нем, кто он такой. Если не знаете, поинтересуйтесь, поищите его тренинги, его высказывания, потому что это действительно один из тех людей, который может дать вам огромные вещи. D'accord. Anthony Robbins, qu'est-ce qu'il dit ici? Что тут говорит Энтони Робинс? Arrêtez d'avoir peur de ce qui pourrait mal se passer. Перестаньте бояться того, что может сложиться плохо. Et commencez à être excité par ce qui pourrait se passer de bon. И начинайте быть вдохновленными тем, что может произойти хорошего, что может сложиться хорошо. Arrête de flipper, d'avoir peur si tu n'arrives pas à toucher tes bonus. Перестать трястись и бояться, а что будет тогда, если вдруг у меня не получится получить мои премии? Et commence à être excité et à bosser, à être excité parce que tu te dis que tu peux toucher ces bonus ou en tous les cas plusieurs de ces bonus. И начинай вдохновляться, зажигайся, да, и работай, говоря себе, что будет тогда, как будет здорово, если мне удастся получить эти премии. Les amis, le dernier point que je touche avec vous, les deux gros blocs, c'était ça, c'était la promotion Global Shoot Sapphire, qui est la stratégie dans laquelle tout le monde, tous les partenaires et tous les nouveaux, ils doivent plonger dedans. И вот, значит, сейчас я перейду ко второму пункту. У меня таких два больших блока отдельных было в моем выступлении. Первый, самый большой, это именно разбор промоушена «Стремись к сапфиру», который должен быть всеобъемлющим. Все, абсолютно все должны быть в этом промоушене, работать в нем, быть погруженными в него. Tous les partenaires et tous les nouveaux, vous devez plonger dans la Global Shoot for Sapphire, tout de suite. Все партнеры компании и все новички, которые только подписываются, вы сразу же, немедленно, все должны погрузиться с головой в этот промоушен. Global Shoot for Sapphire. Стремись к сапфиру. Le deuxième sujet dont je vous parle, c'est l'événement, la convention régionale de Moscou en février 2018. Вторая тема, о которой я хотела бы с вами поговорить сегодня, это региональная конвенция Женес в Москве.
Je vais le toucher plus rapidement parce que je vais vous faire comprendre son importance à travers une histoire qui va être une image qui parle plus que 1000 mots, même si cette image va être en parole. Я хочу вам донести это благодаря, покороче, да, не так долго разбирать, как первый пункт, но я хочу вам передать это благодаря образам, да, благодаря примеру, образному примеру, который говорит лучше, да, как картинка говорит лучше, чем 1000 слов, даже если моя картинка тут будет передана словами. Mes amis, ceux qui me connaissent savent que moi je suis Те, которые... un fan, si on peut dire comme ça, je suis un convaincu de l'importance des grands événements compagnie qui se passent au niveau international, comme à Milan, comme à Orlando, etc. D'accord, les expos, etc. Те, кто меня хорошо знает, они знают также, что я буквально приверженец, фанатик больших событий, больших крупных международных мероприятий, корпоративных мероприятий компаний, которые происходят масштабно на международном уровне, такие как были, допустим, в Милане, Орландо и так далее. Les expos, etc. Экспо и так далее. D'accord, parce que c'est très important pour les partenaires des pays SNG d'y aller pour attraper une vision de là où ils sont et avoir envie de rentrer dans leur pays et de créer la même grandeur. Потому что это очень важно для наших партнеров поехать на такие крупные международные мероприятия, чтобы у них открылось видение, и чтобы им захотелось, чтобы они увидели и захотели сделать то же самое на своих территориях, странах СНГ, и чтобы они возвращались к себе домой именно с этим видением. Mais les événements qui se passent sur nos marchés, parce que je considère les pays SNG et la Russie, ok, comme une partie de moi aussi. Но события, которые происходят на наших рынках, да, в странах СНГ, потому что я и себя считаю, да, что это мое, что это как бы я себя причисляю к народу стран СНГ. D'accord, c'est des événements majeurs pour nous, pour notre business, pour vous, pour votre business. Это главные, это ведущие события для нас, для нашего бизнеса, для вас, для вашего бизнеса. Et vous savez quoi, mes amis, on doit avoir un objectif. C'est qu'en 2018, par exemple, on doit avoir l'objectif avec l'aide de cet événement, mais pour faire que le prochain grand événement comme ça, sur nos marchés, c'est pas clair votre phrase. Non, elle est décousue. On doit avoir l'objectif, nous, un jour, de pouvoir créer des événements aussi prestigieux, aussi immenses que l'Expo de Milan, l'Expo de Sao Paulo au Brésil, etc., etc., mais chez nous, sur nos marchés SNG, notamment à Moscou. Вы знаете, у всех у нас должна быть цель, у всех у нас должны быть амбиции, желание, чтобы однажды мы могли на своих территориях, на территориях СНГ организовать и провести такого же рода события, как Экспо, как огромные международные мероприятия, как проходят, к примеру, в Милане, в Орландо, в Бразилии, Сан-Пауло, чтобы это было такого же масштаба события, но на наших рынках, чтобы это было у нас в СНГ. Et qu'on fasse venir Scott, Wendy, Randy, etc., dans notre événement à Moscou, par exemple, d'accord? И чтобы мы привезли, чтобы мы могли привести, пригласить к нам и привести Скотта, Рэнди, Венди, чтобы они приехали к нам в Москву, к примеру, да, на наше мероприятие. Donc aujourd'hui, il y a l'université Alma-Ata, il y a l'université à Kiev, c'est des événements majeurs sur lesquels il faut travailler. Et puis il y a la convention régionale de Moscou où il faut tous aussi bosser pour faire un super grand convention régionale à Moscou. И был уже университет в Алмате, нас ожидает университет в Киеве, это одно, но будет еще региональная конвенция Женес в Москве, и все мы должны быть сконцентрированы, все мы должны работать на то, чтобы это было действительно большое, огромное мероприятие, одно из главнейших для нас всех. Pour que grâce à ce tremplin qu'on va faire avec cet événement, on puisse envisager que l'année prochaine, on fasse un événement du niveau Expo et qu'on fasse venir Randy, Wendy et Scott à notre événement.
чтобы мы могли представлять себе и планировать, что благодаря этому событию, которое мы проведем в феврале в Москве в 2018 году, что это будет ступень, это будет как трамплин, благодаря которому мы сделаем мощный рывок, и в следующем году мы сможем организовать Экспо, такое же огромное масштабное мероприятие, как в Милане, Орландо и так далее, на который приедут и Скотт, и Рэнди, и Венди. Pourquoi autant d'importance sur les événements? Почему я придаю такую важность событиям? Parce que les événements, ce sont les guides, c'est ce qui drive notre business, mes amis, les événements. Потому что событие – это такая вещь, вы знаете, которая является драйвом для нашего бизнеса. Это как мотор, двигатель для нашего бизнеса. Tous ceux qui créent des grands réseaux, des grands business, des gros chiffres d'affaires, des gros chèques, qui changent leur vie, qui changent la vie des autres, c'est parce qu'ils drivent leur business d'événement en événement. Все те, кто создают огромные результаты, огромные комиссионные, меняют свою жизнь, делают большие квалификации, да, меняют для себя все, эти люди достигают огромного успеха. Это те люди, те лидеры, которые ведут свой бизнес от события к событию. Pourquoi vous pensez que Jeunesse, qui est une compagnie super moderne, super technologique, pourquoi vous pensez qu'ils font sur 365 jours par an, il y a plus de 180 événements Jeunesse, petits, moyens et grands? Почему, как вам кажется, такая современная продвинутая компания, как Jeunesse, на пике современных технологий, онлайн и всего остального, почему они, да, несмотря на это все, проводят, у нас 365 дней в году, а они проводят 180 реальных событий, мероприятий Jeunesse за год? Ok, parce que c'est ce qui drive le business, c'est la croissance des distributeurs. Потому что это то, что зажигает бизнес, это то, что толкает вперед, да, продвигает бизнес компаний, бизнес-дистрибьюторов. D'accord? Parce que c'est l'énergie, c'est la vision, c'est la formation, c'est les messages, c'est un condensé, c'est un turbocompresseur. Потому что это энергия, это послание, это обучение, это драйв, энергия, которую получают все участники. Это все вместе. Et quand tu es là-dedans, et quand tes gens sont là-dedans, votre esprit, votre ambition, votre motivation, votre puissance, elle s'élargit, elle devient plus grande qu'avant. Когда ты там, когда твои люди там, то твой разум и разум твоих людей, он получает такую вспышку, что это расширяется. Это расширение границ, да, это расширение вашего разума. И он растягивается до такой степени после таких событий, что уже больше никогда не принимает свою изначальную форму. Ta puissance, de manière générale, tes compétences, ta puissance, ton efficacité et ton futur, il prend une autre dimension grâce aux événements. Твоя сила, твоя компетентность, масштабность твоя как профессионала, да, в целом это все воспринимается... Ton futur prend une autre dimension, une autre direction avec les événements. Твое будущее входит в совершенно другое измерение, принимает совсем другое направление благодаря таким большим мероприятиям. Les amis, quand j'ai démarré dans Network il y a 23 ans en arrière, друзья мои, когда я подписался в сетевой маркетинг 23 года назад, d'accord, entre parenthèses, la première année, j'ai touché 0 commission. Alors, quand je vois qu'est-ce qui se passe avec Jeunesse et les promotions actuelles, c'est le jour et la nuit. В скобочках скажу вам, за первый год я получил 0 комиссионных, когда я был в сетевом маркетинге. Когда я теперь сравниваю, смотрю, что сейчас происходит в Jeunesse, да, с такими вот промоушенами, какой мы сейчас разбирали с вами, это вообще невероятно, это как день и ночь. D'accord. J'ai ma vision et ma puissance et ma conviction a grandi parce qu'on m'a mis rapidement dans des salles de training, des séminaires et des événements. Мое видение, моя компетентность очень быстро выросли, потому что меня очень быстро посадили в зале на такие большие события, большие мероприятия. D'accord. Et au début, dans les trainings et dans les séminaires et dans les événements, j'étais tout seul. И вначале на тренингах, на событиях, на каких-то, на мероприятиях я был один. Dans les présentations, les grandes présentations, les trainings, les événements, j'étais tout seul. На презентациях, на больших презентациях, на событиях, на тренингах я был один. D'accord. Et ça m'excitait. Et qu'est-ce que j'avais envie d'avoir plus d'invités, d'avoir des groupes, etc. dans les présentations, dans les trainings, dans les événements, parce que waouh, je vois qu'est-ce que ça donne. И когда я это видела, это меня так зажигало. Я говорила себе, как мне хочется, чтобы у меня было больше людей на тренингах, на событиях, на мероприятиях, да, потому что это такой драйв, это такая энергия. D'accord. Et j'ai bossé.
И я работал. Et au fil des mois, И с tечением месяцев, à un moment donné, dans les présentations en salle, je commençais avec mes invités et les invités de mon groupe, on commençait à représenter 5 ou 10% de la salle. в определенный момент я и мои люди, да, их приглашенные, мои приглашенные, то есть я и моя группа, мы начали на таких мероприятиях представлять из себя где-то 10% зала, 5%, 10%. 5-10%. D'accord. Dans les trainings ou les événements dans lesquels il y avait plusieurs centaines ou plusieurs centaines de personnes, j'ai commencé à représenter avec mon groupe à 3%, puis 5%, et puis ça monte 10%. На тренингах и на событиях, которые побольше, где было несколько сотен человек, я и моя группа, мы начинали уже представлять из себя 3%, 5%, потом больше и больше, и 10%. D'accord. Et en continuant à travailler pour ça, à un moment donné, dans les présentations, dans les trainings, dans les événements, avec mon groupe, on représentait 50%, 60% de la salle. И продолжая работать, я и моя группа, мы потом начали себя на тренингах, на мероприятиях представлять из себя уже 50% зала. D'accord. Et puis dans des événements à plusieurs centaines de gens, puis après à un moment donné, dans des événements à plusieurs milliers de gens, on commençait à représenter 10%, puis 20%, puis 50%. И это было уже в больших залах, да, на таких мероприятиях, где было несколько сотен человек. А потом на таких событиях, где было по несколько тысяч человек, я и моя группа уже начали представлять из себя приличный процент, 5%, 10%. Et puis à un moment donné, 20%, 30%, 50% de salles de gens. И в определенный момент это уже было и 20, и 30, и 50% в тех залах, где было несколько тысяч человек. Et à un moment donné, mes amis, j'ai même représenté 99,99% des salles, des événements dans lesquels il y avait des milliers de gens. И в определенный момент, друзья, я и моя группа, я представляла себя уже 99,99% от всего зала, где было много тысяч человек. Et mon business, au fur et à mesure, il grandissait et il a explosé. И мой бизнес постепенно, благодаря этому, он рос, и в определенный момент это был полный взлет. D'accord? Et le business de mes gens, il a explosé. И в бизнесе моих людей был полный взлет. Ça veut dire, mes amis, que vous, aujourd'hui, que vous ayez un petit groupe ou pas de groupe ou un moyen groupe ou peu importe, vous pouvez créer la même chose. Это означает, друзья мои, что сегодня и вы тоже, неважно, какая у вас группа, маленькая, средняя или большая, но и вы можете сделать то же самое. Et vous devez guider votre business avec les événements, avec l'objectif d'avoir de plus en plus de gens pour que vous, à un moment donné aussi, vous représentiez avec votre groupe. И вы должны вести свой бизнес, строить его от события к событию, ставить цели на количество людей, чтобы в определенный момент вы и ваша группа vous représentiez 10% de la salle, 20% de la salle, 40% de la salle, 50% de la salle et plus. Ça doit être votre ambition, c'est normal. Чтобы вы представляли из себя 10% зала, 20% зала, 30% зала, 50% – это нормально, это амбиции, нормальные амбиции. Et à un moment donné, dans les présentations, les trainings, les événements, les séminaires qui se passent dans d'autres villes, dans d'autres pays où vous ne serez pas, parce qu'on ne peut pas être partout tout le temps. И в определенный момент в других городах, в других странах, на других событиях и мероприятиях, где вас не будет уже самих, потому что вы не можете быть одновременно повсюду. Présentation, training, events. Это презентации, тренинги, события. Vos groupes vont représenter 10% de la salle, puis 20%, puis 50%, et puis 60%, et etc. Partout, et votre business, bam, il explose encore plus. В ваших этих залах, там, во всех этих мероприятиях, эта ваша группа будет представлять уже из себя 10%, 20%, 50%, и потом, бах, это будет полный взлет вашего бизнеса повсюду. Voilà comment on crée un business solide avec de la croissance et avec la possibilité de se créer des gains, les gains incroyables qui sont accessibles en network marketing et principalement avec jeunesse. Вот так мы создаем для себя в сетевом маркетинге невероятные заработки, невероятные результаты и группу, и получаем то, что действительно возможно получить здесь в сетевом маркетинге, потому что он дает здесь такие возможности. Soyez intelligents, soyez efficaces, utilisez cette stratégie qui drive notre business de network marketing. Будьте умными,
Да? Будьте профессиональными, используйте эту стратегию, которая тут вам дается, которую я вам даю, которая действительно ведет за собой весь наш бизнес. D'accord? Donc, OK, à fond dans Global Shoot pour Saphir et travailler à fond pour amener le maximum de gens à Moscou en février. Так вот, на всю катушку погружаемся в промоушен «Стремись к Сапфиру» и на всю катушку работаем на то, чтобы привести максимум людей, как можно больше людей на региональную конвенцию в Москве. Les amis, pour finir notre webinaire, je ne peux pas finir sans parler du Black Friday qu'il va y avoir à partir de demain. И, друзья мои, чтобы закончить мое выступление, да, под конец, я не могу просто так закончить и ничего не сказать о Black Friday, который нас ждет очень скоро. D'accord? À partir de demain, vous savez que le Black Friday, c'est quelque chose qui se passe dans le monde entier avec toutes les compagnies maintenant qui font des offres, des actions avantageuses pour le Black Friday. Вы знаете, что Black Friday – это черная пятница распродаж, это теперь по всему миру все компании устраивают в этот день особые акции, особенные предложения для своих клиентов. Это массовая распродажа. Et bien sûr, Jeunesse le fait et va le faire. Et ça, c'est bon parce que ça concerne notre business. И, конечно, Jeunesse будет это делать и сделает что-то в этом плане, потому что это здорово для нашего бизнеса. Si j'ai bien compris, ça va durer 3 jours. И если я правильно понял, это будет длиться 3 дня. Et ça va démarrer demain. И оно начнется завтра. Je ne sais pas quelles promos avantageuses vont lancer Jeunesse, mais je sais qu'il faut être prêt. Il faut avoir l'argent prêt, il faut préparer l'argent de vos groupes, préparer l'argent de vos invités pour utiliser ce qui va se passer pendant ces 3 jours. И я не знаю, что конкретно нам предложит компания, но я точно знаю, что нужно быть готовым. Нужно держать деньги для этого про запас, нужно, чтобы люди подготовили деньги, чтобы ваши приглашенные подготовились, тоже имели деньги, чтобы сразу наброситься и иметь возможность воспользоваться тем, что предложит нам компания на эти 3 дня. Parce que pendant ces 3 jours, vous pouvez faire monter vos volumes et ça va être un support notamment pour vous aider à attraper les bonus dont on a parlé pendant ce webinaire. Потому что за эти 3 дня вы сможете мощно поднять свои объемы в сети. И именно это также сыграет роль, чтобы продвинуть вас в промоушене «Стремись к Сапфиру» и к тем премиям, которые мы с вами обговаривали. Vous pouvez démarrer plein de gens aussi avec ces 3 jours-là. И за эти 3 дня вы тоже можете благодаря им кучу людей подписать в сеть. Je vais dire quelque chose, je ne sais pas si ça va être comme ça, mais je ne peux pas ne pas le dire. Я скажу вам одну вещь. Я не знаю, будет ли это так или нет, но я просто не могу вам не сказать. Je me rappelle que le Black Friday de 2016, il y a eu des packs spéciaux, c'est-à-dire mieux que les ambassadeurs, si vous voyez ce que je veux dire, qui ont été disponibles pendant 3 jours. Peut-être que la compagnie va faire la même chose, j'en sais rien. Я помню, прекрасно помню, что в прошлом году на Black Friday компания выставила на продажу спецпаки. Особенные паки, которые такие же, как амбассадор паки, но которые имеют дополнительные преимущества, да? Специальные паки. Это было прекрасно. И я не знаю, но вполне возможно, что и в этом году компания сделает нечто подобное на 3 дня. Как знаешь. J'espère. Я надеюсь. Vous savez, les packs qui commencent par un F. Знаете, такие паки, которые начинаются с буквы F. Ok, les amis, et pour terminer, n'oubliez pas, Так, друзья, чтобы закончить. Si vous voulez apprendre à voler, prenez exemple et copiez les aigles et pas les dindons. И вот, друзья, напоследок вам дам такое послание. Запомните, друзья, если вы хотите научиться летать, научитесь копировать орла, а не индюка. Ok, regardez de qui vous écoutez les conseils. De qui vous écoutez les conseils et de qui vous suivez l'exemple. Смотрите внимательно, чьи советы вам слушать и чьему примеру вам надо следовать. Donc, les amis, je vous souhaite super promotion et de super bonus avec le Stремись Saphir. Так вот, друзья мои, я желаю вам супер промоушена и супер премий по промоушену «Стремись к Сапфиру». Je vous souhaite d'utiliser à fond un super Black Friday. И я желаю вам использовать на всю катушку наш будущий супер Black Friday. Pour finir ce mois en faisant monter vos volumes et vos commissions. Чтобы закончить этот месяц, подняв ваши объемы и подняв ваши комиссионные.
Je vous donne rendez-vous physiquement à Surgout très bientôt et aussi à l'Université de Kiev et bien sûr à tout le monde à Moscou en février. И я назначаю вам реальную физическую встречу со мной, назначаю всем вам встречу на ближайшее время в Сургуте, на семинаре в Сургуте, и потом на университете в Киеве, и потом, конечно же, в феврале следующего года на региональной конвенции в Москве. Merci d'avoir participé à ce webinaire, de m'avoir écouté et surtout, le meilleur remerciement, c'est utiliser ce que j'ai partagé avec vous. À très bientôt. Спасибо вам большое за то, что вы прослушали меня, прослушали этот тренинг, этот вебинар, который я провел для вас. И самой лучшей благодарностью для меня будет тот факт, что вы будете использовать все то, что я вам здесь отдал. До очень скорой встречи. N'oubliez pas, vous êtes un diamant. Не забывайте, вы бриллианты. Vous êtes un diamant dedans. Внутри вы бриллианты. Il faut le sortir. Надо просто показать это. Et n'ayez pas peur. И не бойтесь. Vous êtes un diamant c'est incassable. Вы бриллиант, а бриллиант не разбить. Пока-пока. Спасибо большое. Серж, спасибо большое. Очень, меня тронуло за душу. Очень прекрасная презентация.